Это в действительности отражает тихую стратегию, которую сейчас захватывает города. Послушайте это видео. 3 шагами Мухаммеда были: иммигрировать, умножиться, уничтожить. Иммигрируйте как религиозный беженец. Увеличьте число своих последователей и требуйте политического согласия. А затем уничтожьте прежнюю культуру. Я выступал в районе Детройта, а потом ко мне подошли люди и собрались за книжным столом. И они рассказали мне об одной женщине, которая занималась служением беременным матерям. И вот она пришла в мусульманский дом с маленьким подарком. И из спальни выходит одна беременная мусульманка. Из другой спальни выходит еще одна беременная мусульманка. Потом выходит еще одна беременная мусульманка. Беременные от одного и того же мужчины. Он практикует законы шариата в своем доме. И тут кто-то еще говорит: «О да, Фозл купил несколько домов на этой улице, и у него есть жена в каждом из них». Где это было? В районе Детройта. Жены приходят в отдел социального обеспечения и говорят, что у них нет мужа. Но он навещает их, и чем больше у них детей, тем больше становятся чеки. Он живет как король за государственный счет, и все дети, играющие посреди улицы, это его дети. Он практикует законы шариата в своем квартале. Они захватывают еще несколько кварталов и голосуют в школьном совете. И теперь в школах царит шариат. А затем они захватывают новые кварталы. Они голосуют в полицейском управлении и пожарной охране. А в Хамтраке, Детройт, они голосуют большинством голосов в городском совете. У них есть свои минареты, призывают к молитве 5 раз в день. Город уже ничем не отличается от Пакистана. И мы видим, что первыми приезжают иммигранты. И они милые. Они такие милые. Все говорят, что они милые, что им нечего бояться. Но их становится все больше и больше. Они собираются вместе, образуют сообщество. Появляется имам и говорит: «Хорошо, теперь начните относиться к этому более серьезно, более основательно». А затем начинает появляться паранджи. Люди начинают говорить, что район меняется. Люди уезжают. Приезжает все больше мусульман. И тогда всегда найдется тот, кто скажет: «Я отказываюсь переезжать». И вот тогда-то и начинается беспорядочное насилие со стороны мусульманской молодежи. И нет свидетелей, потому что ни одна мусульманская семья не осмелится свидетельствовать против другой мусульманской семьи ради какого-нибудь неверного кафира, который тусуется по соседству. И вот в конце концов они захватывают весь район. Они захватывают район за районом, квартал за кварталом, город за городом, пока не захватывают целые страны. И эта тенденция прослеживается уже 1400 лет. Так они захватили Египет, который раньше был христианским государством коптов. Они захватили Сирию, которая раньше была христианской. Они захватили всю Турцию, которая раньше была христианской. Они захватили всю Северную Африку, которая раньше была христианской. Они захватили Испанию и удерживали ее в течение 700 лет, пока испанцы не выгнали их.